ребят, с вами Дима Фор. Сегодня будет обзор моего дома. Я новый дом построил, мои ловушки. Так, механические там двери я сделал, лифт. Сегодня я вам покажу. Так, если вы не понимаете, как их сделать, пишите, я их сделаю. Так, идем сразу к лифту. Там у меня лифт, я огородил забором, не стал делать дом. Я могу и в доме его сделать. Ну все, заходим. Так, вот сюда. И вот. У нас вот здесь вот это куб со слизнью. Ну, это считай блок со слизнью. Ну, короче, вот, смотрите. Опа. Хороший лифт, да? Это блок слизни. Так, видите, он как вот, прыгает, как попрыгунчик, может. Вот, смотрите, оп, еще раз. Если вы хотите такой же сделать батут, смотрите, батут назад. Пишите, я сделаю. Вот, смотрите, хороший лифт, да? Мне кажется, тоже он очень хороший, смотрите. Вот он. Все, так. Идем так к моему теперь камину. Так, выходим отсюда. Так, вон он. Так, давайте ускоримся. Так, вот это в заднем виде, это редстоун там. Вот. Так, смотрите дальше. Вот и все. Нажимаем сюда. Он зажигается. Прикольно, да? Вот сюда специально нужно ставить зажигалку. Зажигалки. Вот все, пусть горит. И переходим к моему дому. Дом с ловушкой здесь. Так, я сюда поставил сундук. Смотрите, у меня здесь меч 3-го уровня и 32 кристалла. Так, заходим. Это что за ловушка? Ну да, это моя ловушка. Мне кажется, она очень хорошая, популярная. Так, сейчас я ее опять сделаю. Так. Конечно, если ты в выживаниях, или я могу сделать больше, чтобы ты упал как в пропасть. Тогда ты точно умрешь сразу, если это будет выживание. Так, все. Так, нам нужна эта кнопка. Сейчас так. Ну так, все, я пролечу его. И переходим к моему дому. Все, пошлите. Все, так, у меня вот здесь головы скелета, зомби, чтобы было страшно. Так, все, заходим. Ходить только Стиву и гостям. Вот сразу здесь мои книги. Так, я здесь улучшал меч. Так, вот, смотрите. У меня тоже 3-го уровня броня. И вот сюда заходим. У меня здесь книжки. Здесь мало чего. Охрана у меня, вот они. Волк один здесь. Так. И заходим в потайную. Смотрите. Здесь у меня кристалл, золото, серебро и изумруды. Вот так я сделал домик свой. Так, сейчас мы еще выйдем кое-куда. Так, пошлите. Так, вот сюда. Хорошенький заборчик, и мы выходим к лаве. Ночью это будет очень красиво. Можно купаться, как ты здесь не умираешь. Все. Так, давайте сразу не будем вот отсюда пойдем. Смотрите, у меня здесь дорога. Сейчас сразу спустимся. Вот мой дом. Так, замок, мы к нему сейчас поднимемся. И вот он. Вот эта трасса. Красивая. Так, вот мой домик. Это вот верх его. Светящийся. Ночью очень красиво. Так, давайте я вам еще раз продемонстрирую свои ловушки. Механические двери. И вот она. И ты падаешь сюда. Так. Угу. Конечно, отсюда легко можно, если ты догадаешься, что здесь ловушка выпрыгнет. Ну, сейчас он завис.
Вот, ты можешь подпрыгнуть вот так, и все. Ну вот так. Вот у меня еще одна здесь, как ловушка вот делаю. Камин у нас горит еще. Так, и зажигалки у нас здесь. И переходим опять к лифту. Так, огороженный забором. Это я тоже делал лифт, надо убрать. Не получилось здесь. Так, идем опять сюда. Лифт, ну, как примерно как второй этаж дома. И вот он, смотрите, так. Он сразу тебя сюда привозит. Так, вот так. Ну вот, все. Все, на этом конец видео. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока.